Так, давай сюда сыплю. Что такое? А, тебе попало что-то? Мявка. Да, мне что-то в ухо попало. А что попало тебе в ухо? Сейчас я тебе сказала. На, Марфуша. И Мявочка. Давай, давай. Подожди. Кушай, киса. Ой, спасибо. На здоровье. А Тобику? А, Тобику сейчас. Где Тобик? Мы возле тебя. Тобик, на, чуть-чуть, иди сюда, иди сюда. Ну, Тобик. Ешь. Спасибо. Киса. Хоть себя покажи. А? Тобик. Ой.